друзья, вот это сегодня ветер. Я хотела вам просто Волгу еще раз показать. Сегодня очень ужасно холодно. Погода вообще не радует. Смотрите, красота какая Волга. Ой, это ветер. Очень холодно на улице. Хотела немножко погулять, но сейчас домой уеду. Вот так вот, друзья. Тем более на горе встаешь, телефон прям ветром выбивает. Народ вроде есть, сегодня же праздник, день пограничника. Народ гуляет, но очень холодно. Друзья, сегодня праздник, день пограничника, и там песни поют. Мы на Советскую просто приехали. Я хочу сейчас посмотреть, что за концерт. Пока никого не вижу. Я сейчас только вон там внизу была. Фотографировалась немножко. Так, и где здесь поют? А, вон она. А, просто включили музыку, что ли? Я думала, поют. А может, они просто собираются пока. Просто, короче, музыку включили. Братаны и пограничники собираются. Я думала, просто кто-то поет. Друзья, с праздником, с днем пограничника вас! Вообще, здесь какая-то сирень такая мелкая-мелкая, но так красиво смотрится. Я думала, кто поет, а здесь просто музыку пока включили. Может, попозже что-нибудь будет, друзья. Смотрите, какая красота. Обалдеть. У нас возле дома тоже сирени много, я показывала. Но там много рвут, и у нее не такой уже вид. А здесь загляденье прям. Офигеть. Красиво. Друзья, с праздником вас. Сегодня день пограничника. Здоровья, счастья, любви. Всего самого лучшего. Здесь вот такой прекрасный каштан, друзья. Вчера дождик прошелся, смотрите, здесь наводнение прям. Там вон тюльпанчики немножко посадили. Да, на 9 мая здесь хороший концерт прям устроили. Вот, друзья, что-то мало цветочков посадили, травы больше. Несколько тюльпанчиков вот таких вот. Вот, друзья, когда дождик пройдется, видите, у меня какой вид камеры классный. И солнышка нету. Ну, а вон там тюльпаны, которые я вам показывала на 9 мая. Давайте я вам тюльпанчики покажу, пока они не отцвели. Очень красиво.
На московской нету ничего, ни песни не поют, ничего. Сегодня день пограничника. А здесь хоть музыку включили. Вот такая красота, друзья. Это все тюльпаны для вас. Спасибо вам за комментарии, за лайки, за ваши добрые сердечки. Вот такая красота. Лучше бы они возле моего дома росли. Я каждый день бы любовалась такой красотой. Обалдеть просто. Я аж... дыхание перехватывает. Желтенький что-то немножко, он завяли. Но все равно очень красивый вид. Хорошего вам настроения, друзья. Хорошего денечка. Не болейте, не грустите. Берегите себя. Всем пока.